Здравствуйте, вы смотрите канал магазина Крутиголов. Что делать, когда кубик отвратительно скрипит? С этим можно в принципе что-то сделать. Есть несколько способов. Все знают, что под крышкой кубика кроется винт. И этот винт нужно выкрутить для того, чтобы получить доступ к пружине. Поскольку этот металлический лязг происходит из-за того, что у нас пружина трется о металл. Берем силиконовую смазку и заливаем туда немножечко смазки. Прямо в самый винт. И закручиваем этот винт так, как был до этого. Это такой первый способ. Ставим. И у нас этот винт скрипеть перестал. Вот этот у нас по-прежнему скрипит. Есть другой вариант. Допустим, силиконовой смазки нету. Можно попробовать сделать немножечко иначе. Достать эту пружину аккуратно и попытаться ее перевернуть. Некоторые рекомендуют такой способ. Мы эту пружинку выкручиваем. Винт выкрутили полностью. Достаем его аккуратно, чтобы наш куб совсем не распался. Достали мы центральный элемент. Достаем винт, саму пружину и ее переворачиваем. В некоторых случаях это помогает. Не буду утверждать, что всегда, но бывает и такое. Не всегда. Сейчас посмотрим, помогло ли в нашем случае. Помогло, как видим. То есть, если нет смазки, есть смысл перевернуть пружину, но все-таки лучше смазать. Смазанный куб будет служить дольше. Мы рассматривали на примере кубика цветного Мофанги, такого вот в принципе неплохого. Кто-то может предлагать еще ставить шайбы между винтом и пружиной. Это в принципе неплохо, но найти эту шайбу довольно проблематично. Поэтому у нас есть два способа: перевернуть пружину и смазать. Силикон – вещь полезная, ни в коем случае WD-40 не применяйте. Спасибо за внимание, это был Крутиголов.